Афанасьева Милана, город Минск. Меня зовут Милана, мне 6,5 лет. Я из города Минска. Я люблю рисовать и играть. Я хожу в модельную школу N-Models, на актерскую школу и в школе на вокал. Я хочу быть балериной, потому что балерина добрая. Она у нас мечтательница, мечтает улететь на зонтике, как Мэри Поппинс. Да, мечтает, чтобы у нее выросли крылья, как у бабочки. Ну, такая вот она, витающая в облаках. Я думаю, что сложно рассмешить комиков. Ну, потому что они вот всегда смотрят и не радуются немножко. Я надеюсь, что дядя Вова первый засмеется. Ну, он такой веселенький немножко. Ну что, готова? Все, мы в тебя верим, держим кулачки. Удачи тебе. Любим. Здравствуйте. Здрасте. Привет. Здравствуйте. Привет. Привет, красавица. Так, ты ходишь в актерскую школу. Да. И что в актерской школе? Чему тебя научили? Научили говорить на ПФ. Что? Научили говорить на ПФ. Что? Научили говорить на ПФ. Научили говорить на ПФ. Так. А что правильно это я значит, сказал? солнышко? А что это Ты означает? не знаешь, что такое научили говорить на ПФ? Ну что это? Расскажи Что нам, это? пожалуйста. Ну, я уже забыла. И кто будет сегодня в вашем исполнении? Кто помогал тебе писать шутки? Мама и папа. Хорошо. Ты готова? Да. Да? Поехали. Меня зовут Милана. Как видите, даже в моем имени чувствуется, что я хочу уехать из Беларуси. Хотя они где-то хорошо к детям не относятся, как в Беларуси. Но что говорить, если даже наш президент берет своего сына на работу. Мечта любя белорусской девочки уйти замуж за принца. Но так как у Лукашенко только один сын, каждая будет с ним жить по очереди. У нас в стране демократия. Хочу сказать отдельное спасибо Александру Григорьевичу за то, что разрешил мне сказать эту шутку. Взрослые обычно задают мне вопрос: ты больше на кого похожа? На маму или на батьку? Когда к белорусским детям приходит Дед Мороз, он всегда чуть больше усатый, чем бородатый. В Беларуси не делают УЗИ, а просто дают ребенка в 5 лет на хоккей. Но если он плохо играет, то значит это девочка. Вы знаете что? Вы только что так вообще давили лыбу. Короче, Миланочка, у тебя 1000 гривен. Поздравляем! Поздравляю. Ты готова идти дальше? Мне надо посоветоваться с мамой. Хорошо, давай, советуйся. Я дальше. Быстрый совет. Очень. Поехали. Чтобы хорошо шутить, я пересмотрела все концерты 95-го квартала и заметила, что дядя Женя начал полнеть между финальной песней одного концерта и началом другого. Папа сказал, что мы с украинцами очень похожи. И это правда. Я увидела 3 мужчин в такой же куртке, как у папы. У вас в Киеве очень вкусные вареники и бутерброды. Я бы хотела попробовать и остальную еду, но больше ничего в судочек мама мне не положила. Если у меня будет возможность, то я еще раз приеду в Киев, но только уже без родителей, потому что они при мне уже обсуждали, на что потратить выигранные мной деньги. Видела, как в аптеке опрокинулся стеллаж с лекарствами. Такой себе получился Фармагеддон. Милана, и теперь на твоем счету 5000 гривен. Представляешь, как это много? Да? Да. Пойдем дальше? Мне надо посоветоваться с мамой. Ну, это занимает секунду, так что. Я поеду дальше. В другое шоу? Ну, погнали. А
еще, чтобы вернуться, я кинула в фонтан монетку. Но наша семья не особо верит в такие приметы. По крайней мере, мне так папа объяснил, почему он выловил монетку обратно. Мне очень нравится украинская версия свинки Пеппы. Она не только веселая и интересная, но еще в конце мультфильма свинка Пеппа дает рекордный урожай сала. Про белорусов существует много стереотипов, и я бы хотела их развенчать. Сейчас, где моя картошка, на которой все записано? Белорусский мальчик, у которого нос картошкой, чихает пюрешкой. У меня есть друг, он так сильно шепелявит, что случайно получил польское гражданство. В Беларуси настолько хорошо, что папа не хотел уезжать. Так мне сказал наш пограничник и куда-то увел папу. Жень, это была уже не первая улыбка. У меня такое ощущение, что я тупо сижу и улыбаюсь. Нет, ты так и делаешь Да? вот сейчас на этом выступлении. Ну, Соберись, хорошо, тряпка. ну, приятный ребенок. чё? Ребенок очень приятный. Миланочка, и ты выиграешь 10 тысяч гривен. А теперь, что вы решаете с мамой? Нет, Милаша, все, забирай деньги. Нет. Все, забирай деньги. Точно? Поспорь с мамой. Бессмысленно, понял. Папы нету, я понял, он спорил на границе. Иди сюда. Очень волновались, переживали, руки тряслись. Милана молодец. Дальше бы нам просто не хватило шуток.